Всем привет, с вами Кринчук Анатолий и вы смотрите мое видео по игре Clash of Clans. И ребятки, сегодня я буду атаковать микс от подписчика. Он мне написал, я вставлю комментарий. Толян, атакую таким миксом 7 фул ТХ. Ну, короче, вы все прочитаете. 7 фунтов ТХ сношу. Но, ребятки, по поводу сношу, не сношу, я вам покажу в конце видео, как я пытался этим миксом атаковать. Но ну, я его чуток переделал и убрал я здесь 2 хога. Он мне писал 22 хога. И вместо шариков я добавил 3 дракона. Ну и остальные маги, как мне рассказывали. Давайте и об... хил, конечно же. Давайте посмотрим, что у нас из этого получится. И получится ли вообще. В принципе, вот здесь, смотрите, нормально. Так, да? ПВО делается. А ну-ка. Вот так вот давайте. Долго искать мы не будем. Вот так давайте кинем. В принципе уже можно шарика выпускать. Ой, шарика в этих драконов. Да, хоги сейчас все сделают. Вот так давайте. Еще по углам у нас нет ничего. Ну, в принципе, вот здесь я окупился и даже 10 тысяч в плюс ушел. Все, а теперь можно расставлять мага везде. Пусть они нагибают. Да, вот такой микс более-менее мне нравится. А мне там рассказали... Так, что это? Жахнуло типа, ну, короче, шарики мне совсем не нравятся, потому что, ну, они, даже лучница их очень быстро убивает. Но ну, это совсем не то, что мне нравится. Вот дракончики, вот это оно, вот видите, я вот затащил на изи, 24 кубка, ресурсов нормально. Ну вот, ребята, в принципе, база более-менее подходящая, я уже, мне надоело уже кликать. Давайте я начну с этой базы. Потому что ну, пипец. Давайте вот так хогов запустим. Мне рассказывали, типа, Толя, не кидай их все вместе. Но, ребятки, я думаю, что только по-другому. Бимс. Аптечку им кидаем. Хилл. Бимс. Погнали. Еще один хилл. Так, еще один. Короля, в принципе, уже можно, да? Пусть идет. А, эти кабаны мои подохли. Ну ладно, что ж поделаешь. Давайте еще один. Кидаем. Что же, в принципе, пора. Выпускать драконов. Я думаю, они здесь завалят. А, ПВОшечку они уже завалили. Все нормально. давай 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 кабанчики кабанчики деф все и погнали вот так Оп. так маги выпустим в принципе я думаю здесь тоже будет сто процентов у меня еще и пару кабанов остались ну в принципе кабанчики у меня слабые кабаны у меня нулевого уровня Хотя мне Рекомендовали атаковать второго уровня. Ну что, ребятки, атакуем дальше. Вроде бы более-менее база нормальная, окупаемая. То есть я окуплюсь. Так, что у нас здесь по углам, как обычно. Так. углам что полностью может пустить давайте полностью пустим оп кабанчики подлечим кабанчиков. надо пвошечку нам опа еще сюда аптечку хил им надо и хорошо надо давать Кабанчики. Кабанчиков нужно лечить. Ого, нихрена себя не снесли. Уже кабаны 50% взяли, смотрите. Давайте вот так вот может быть. А, они кабаны снесут. ПВО. Все нормально, ребят. Все нормально. Давайте вот отсюда опустим на дракончиков вместо шариков и думаю тоже будет сто процентов не думаю а уверен на сто процентов что будет сто процентов да осталось два дома а и, ну и хранилище черного эликсира you, you. Да, все, ребята здесь три звезды в принципе в принципе микс хороший атаковать можно давайте сейчас еще разочек попробую кубки я забрал Ребят, ну сюда грех не пойти, смотрите. Это просто пипец. Смотрите, три пивошечки делаются. Но здесь я тупо просто так пойду. Просто пойду. Это просто сюда грех не пойти. ПВО делается. Так, давайте кабанчиков запустим. И пусть они кабанчики мои разносят. Давайте вот так. Оп, пусть они подлекаются. Чуток. Вот сюда. А где мои кабанчики? Вот так, давайте сюда еще одну аптечку. Да, конечно, мне повезло с ПВОшечками. что они все подделались. Ну а что поделаешь, такова жизнь. На дом пойдет интересно, нет, на дом не пойдет. Кабанчики даже живы еще остались, смотрите, у-у-у. так это вообще. Это нулевые кабаны. Я представляю, что они будут вытворять, если у них будет какой-то левел. Ай, блин, бомба. Ну, это не снесут лучше, чем наверное. Мах, помогай, давай. Снесли, смотрите. Смотрите, снесли мои кабанчики. Нулевые кабаны даже нагиб. Это ⁇ ё-моё, Охренеть. Да, вот с тем, что кабаны нагиб, я соглашусь. Это очень отлично даже. Нулевой кабан нагибает. Все, ребятки, вот такой был у меня нагибчик в конце я. Ну, не нагибчик, такой был микс. Микс от подписчика. Пишите ваши миксы. Если более-менее подходящий микс, я буду пытаться таким миксом атаковать и покажу вам... О, Бека кинул, спасибо ему. И покажу вам, что из этого получилось. Но, в принципе, на данный момент в конце я вставлю видео, как я атаковал миксом именно тем, что подписчик мне дал. Потому что ну, там шары вместо дракона. Хотел бы я сегодня поиграть имбовый микс. Написали мне подписчики в комментариях, я оставлю картиночку. Имбовый микс, он нагибает 7 full ТХ. Ну давайте вот, какой это вообще микс. 22 хога, 10 шаров. Ну мне там писали хоги э, второй левел. Ну у меня пока мест нет, у меня качаются хоги будут через 3 дня второй левел. Я вот качаю. 22 хога, 10 шаров, у нас остальные магии. Ну, и аптечки, конечно же. Посмотрим, всем фулл ТХ нагибает, не нагибает. Давайте, погнали. Пробовать, что из этого получится, получится ли вообще. Так, это 8 ТХ. В клане, естественно же, у меня нету ничего. Давайте, так, вот 7. -я, 7, -я, 7, -я, так, главное, мне надо на воздушечки, да? Здесь, в принципе, ресурсов маловато. Давайте, пойдем дальше. Надо мне хотя бы, чтобы было 130 тысяч ресурсов. Так, это у нас какая ТХ? Это у нас ТХ. А где вообще? А, это восьмая. <клес> Блин, здесь вообще 90 тысяч. Здесь 40 тысяч ресурсов. 88. Мне может, в принципе, пойти и закупка. У меня ресурсов, в принципе, достаточно. О, 250. Смотрите, вот, 21 кубок. Все четко. Так, надо мне воздушечки поубивать. Так, и посмотрим, по краям нету ничего. Сюда пойду я. Вот здесь нормально, в принципе. Давайте вот отсюда кинем 11 штук. Ой, чуток много кинул. Ладно. И вот отсюда. Шары, ё-моё. Да, конечно. Шары, это печально. Не то я сделал, ребят. Ну, что ж поделаешь? Крышка моим хогом, да? Походу дело, да. Попробуем все-таки что-то сделать. Попробуем, может, мало ли король там что-то придумает у нас с этой ППОшечкой. Хотя, навряд ли, короля сейчас быстренько завалят. И на этом... А ч ⁇ мой шарик упал? А, лучница. Нет, мне кажется, это фигня шарики, потому что эти шарики лучницы даже может. Мне кажется, лучше бы я взял вместо 20 шариков, лучше бы я взял этот дракончиков 4. Параша это это... Что это такое, смотрите. Это не топ микс. Это фигня. Печально, печально, ребята.